День, уважаемые коллеги. После конечно, такого выступления, которое очень широко было раскрыто, включая все такие макроэкономические параметры нашей экономики и государства, давайте немножко поговорим о сельском хозяйстве, о климате, который есть в сельском хозяйстве, о земле, о инвестициях и о тех предложениях и реформах, которые мы предлагаем и будем осуществлять в ходе нашей деятельности. Я думаю, что все вы знаете этот факт и признаете, что сельское хозяйство обязано и имеет полную возможность стать локомотивом развития экономики государства, также может стать основой улучшения благосостояния жителей наших, наших граждан, которые живут в селе, в сельской местности. И на сельском хозяйстве, как на отрасли, наверное, лежит ответственность, я не побудусь этого слова, наверное, и за будущее, за будущее государства. Поэтому как мы видим, какие шаги, какие этапы мы видим для себя как ключевые в будущем. Значит, первое, первое, что мы считаем, это украинская земля, украинский чернозем должен иметь своего хозяина. И это украинский хозяин. Собственники земли, граждане Украины должны иметь право выбора и возможность реализовать свои права на собственность на землю и сельхозное значение, а также иметь возможность самореализоваться как хозяева своей земли, реализоваться как товаропроизводители, создавая свой бизнес, создавая свои семейные фермы, предприятия. Поэтому в связи с этим нам будет необходимо принятие очень четких и ответственных решений, которые бы могли реализовать данную возможность. Без этого, если мы не будем их принимать, то все разговоры о том, что Украина будет производить 100 миллионов, 120 миллионов зерновых, о том, что мы наконец-то восстановим животноводство, которое было у нас утеряно. Разговоры о развитии частного сектора, разговоры о развитии малого и среднего аграрного бизнеса, семейных ферм, производства экологически чистых продуктов, создания рабочих мест, социальной защиты у нас останутся только лишь разговорами. Поэтому предлагаем следующее. Первое. Это поэтапное снятие моратория на продажу земли и запуск рынка земли сельхозназначения в течение следующих 5-7 лет только для украинского собственника. Владеть землями сельхозного значения будут иметь право только граждане Украины. Также будет установлено ограничение на максимально разрешенное количество земель сельхозного значения, которое может владеть одно физическое лицо гражданин Украины. Вторым важным элементом мы считаем необходимо защитить права аренды, что даст возможность сегодняшним компаниям, предприятиям, работающим на земле, операторам, которые работают на правах аренды, иметь возможность привлекать инвестиции в свой бизнес. Что касается собственников земли, наших граждан, проживающих и работающих в сельской местности, вы прекрасно знаете, что уже 17 лет миллионы наших сограждан, жителей, не имеют права реализовать свои законные права на собственность на землю, которая принадлежит им. Они остаются, к сожалению, заложниками системы непринятия решений по рынку земли, политических спекуляций на эту важнейшую тему. Остаются, в принципе, заложниками, и рабами на своей земле. Поэтому мы будем отстаивать поэтапно в течение 5-7 лет открытие свободного рынка земли, возможность осуществлять куплю-продажу земель с хозяйственного значения. Как первый важнейший шаг и первый этап перед открытием рынка, мы считаем, одной из главных задач – это предоставить возможность нашим гражданам получить долгосрочное льготное финансирование для реализации своих, своих собственных бизнес-проектов и дать им э, финансовый ресурс, ресурс на условия льготного финансирования для развития малого и среднего фермерства, семейных ферм, в различных сферах сельскохозяйственного производства. Это могут быть проекты малой и средней молочной, мясной фермы, Разнопрофильные фермерские предприятия в животноводстве, производстве фруктов, овощей, создание обслуживающих оперативов по переработке различных видов сельскохозяйственной продукции, предоставление услуг, создание фермерских, средних, среднемасштабных предприятий по растениеводству, а также другие проекты, выбранные собственники Земли с целью, их, с целью реализации их собственных предпринимательских и бизнес-инициатив. Исходя из проведенной оценки земли или рыночной цены земли, государственные коммерческие банки будут финансировать утвержденные и разработанные стратегические проекты агропромышленного комплекса и бизнес-инициатив наших граждан, жителей сел, кто примет для себя решение самостоятельно или в кооперации с другими, реализовывать наиболее подходящий им выбранный инвестиционный проект. Государство будет обеспечивать льготные долгосрочные условия таких кредитов, мы говорим о финансировании сроком не менее 10 лет с эффективной ставкой по кредиту для заемщика не более 5-6% годовых. Будет задействован механизм компенсации кредитных ставок банкам по предоставлению кредитам. Кредитование будет осуществляться под обеспечение, предоставленное собственниками земли. Коммерческие банки и государственные банки не будут иметь права иметь землю в собственности и распоряжаться землями сельскохозяйственного значения. Одним из условий при получении льготного финансирования будет условие локализации реализации выбранных проектов до 75%, что нам даст возможность поддержать другие сферы экономики. Мы все с вами прекрасно знаем, какая цена на одинаковую по качеству, по качеству землю. На сегодняшний день там в Соединенных Штатах Америки, в Европейском Союзе. Одинаково в качестве Земля в Соединенных Штатах Америки имеет цену от 20 до 28 тысяч долларов за гектар. В Европе эта цена составляет от 14 до 18 тысяч евро за 1 гектар. Наша задача, чтобы такие же цены были и в Украине, чтобы наши граждане при условии наличия хорошего институционного климата, предсказуемости и стабильности законодательства, отсутствия коррупции, вмешательства в рынки и в бизнес, а также многих других факторов, могли иметь точно такую же возможность реализовать свои права на землю. Поэтому с целью защиты интересов граждан и собственников земли на первом этапе развития рынка земли мы предлагаем установление минимально разрешенной цены за один гектар земель сельскохозяйственного назначения. Также при реализации проектов с использованием льготного кредитования собственники земли, наши граждане будут иметь право использовать от 20 до 25 процентов от полученного льготного финансирования на собственные нужды, нужды их семей, на образование, на жилье, на медицинские потребности. Также мы будем предлагать инициировать на первом этапе открытие рынка земли и с целью эффективного использования государственных земель провести открытую конкурсную продажу на свободном рынке государственных сельскохозяйственных земель. На данный момент количество этих земель составляет около 5 миллионов гектаров. Полученные средства от продажи государственных земель будут направлены целевым методом для реализации приоритетных проектов и обеспечения льготного финансирования для граждан Украины, а также для используя компенсационных механизмов по кредитным ставкам. Второй важный элемент ⁇ это какая наша позиция в отношении налогов, налоговой политики, а также нашей инициативы по социальным программам развития села и сельских территорий. Наша позиция ⁇ это продолжать поддержку национального товаропроизводителя и сохранить льготный режим налогообложения в промышленном комплексе оставить льготы по специальному режиму платы использованию НДС и единого фиксированного налога ВПК. Также нужно сохранить режим возмещения НДС при экспорте, но, естественно, при этом нам нужно будет вносить изменения в порядок и возмещение с целью ликвидации коррупционной основы. Она даст около 1 миллиарда гривен в местные сельские бюджеты. Также мы Говорим о том, что органы местного соуправления будут самостоятельно принимать решения, каким образом использовать эти средства, проводить, выбирать проекты, проводить тендеры, проводить контроль над их исполнением. Следующая важная задача это создание инвестиционного банка и банка развития, развитие высокотехнологического машиностроения, создание стратегически важных для ПК предприятий. Как вы знаете, у нас уже есть определенные успехи в производстве оборудования по переработке разных видов сельхозпродукции, навесного оборудования, разных видов сельхозтехники. Но последние 23 года мы пытались произвести свой хороший комбайн, свой трактор, хорошую зерносушилку. Пока у нас это, к сожалению, не получалось. Поэтому мы предлагаем инициировать создание в Украине совместных предприятий с лидирующими производителями высокотехнологичной техники, с передачей им контрольных пакетов до 51%. Единственное, у нас будут требования к этим инвесторам, что они должны будут располагать производство в Украине с требованием уровня локализации 10-15% первые три года и 70-75% на протяжении 5-7 лет. Также особое внимание заслуживает развитие нашего стратегического сотрудничества и партнерства с такими государствами и, и э, партнерами, как Соединенные Штаты Америки, Китай, страны Европейского Союза. В сфере поддержки экспорта, увеличения производства и конкретно способности экспорта мы предлагаем следующее. Как вы знаете, Украина и украинский товаропроизводитель, вопреки многим факторам, Вышел за лидирующие, да, лидирующие мировые позиции на ряде основных аграрных рынков. В зависимости от вида с продукции мы занимаем первые, вторые, третьи места уже сегодня. Мы выполняем свою функцию, кормим мир. Это, конечно, происходит очень часто вопреки, а не благодаря. Вот. Поэтому э, наше следующее. мы предлагаем... Упростить и в многих случаях отменить обязательную сертификацию перевозок на экспорт. Необходимо установить принцип добровольности использования услуг государственных инспекций. Также необходимо продолжать развитие логистики, уменьшать расходы при транспортировке и перевалке грузов. Организовать партнерство с частными компаниями, реализацию программ по углубительным работам в портах и по Днепру. Также развивать инфраструктуру портов для дальнейшего развития и реализации частным бизнесом уже проектов в портах. Необходима полная приватизация государственных предприятий, работающих в сфере на зерновом рынке и рынках переработки сельхозпродукции. Нам необходимо ликвидировать неэффективного собственника. Оставить исключительно аграрный фонд и государственный резерв для создания и поддержки стратегических запасов продовольства и продовольственной безопасности страны, инициировать создание отдельной биоэнергетической отрасли. Реализация этих важных, но единственных задач позволит начать обратное восстановление украинского села, даст право нашим гражданам реализовать свои права собственности на землю, поможет реализовать свои бизнес-идеи и проекты, обеспечит нам сильного и свободного гражданина, крепкое государство. Спасибо за внимание. Слава Украине.